Коляда пришла. Тетя и мама. Говорит, стали печь блины. Говорит, беги с блином. И встретишь, кто твой суженый. Ну, я блин спекся, я за пазуху и пошла. Бегла. Никого не встретила. Вообще всю мокрую Ниву пробежала. Потом дальше бегу. Нет никого. Ну что ж, дальше не обед уже. Ворачиваюсь назад. Вернулась назад. Иду. Встречается дядька. А я его знаю, не знаю, как звать. Я говорю, дядь, как вас звать? Я говорю, ёб твою мать. Побегла я, прибегаю домой. Ну, наши говорят, что? Так не скоро. Ну, как не скоро? Бегла в щетинце, пробегла мокрую Ниву. Никого не встретила. Взад вернулась, так и так, дядька встретился. А, ну так Ваня матерный. Вон он и стоит. Техника.
не жалела меня мама. Ах, мама, погоди, будешь жалеть. Эй, да никто ж меня не любит, ой, да никто меня не жалеет, ой, да ни свёкор, ни свёкрова, ой, да ни деверь,
не за волки, ой, только любит и жалеет, ой, самый маленький мой братик, ой, он и любит и жалеет, ой, часто в гости ко мне ходит, ой, часто в гости ко мне ходит, ой, под окошком спать ложится, ой, под окошком спать ложится, ой, у окошка поглядает, ой, у окошка поглядает, откуда красное солнышко усходит, откуда красное солнышко усходит, ой, там сестра брата проводит, ой, по сенюшкам с речами, ой, по дворику с селезами, ой, ты не плачь, мы я сестричка, ой, скоро к тебе я врачуся. Чё? Ты не живой, не мертвый,
Ох, не отдай меня, ма, тот четвертый, не живой, не мертвый. Ох, не отдай меня, ма, как хотела меня, ма, да за пятого отдать. А тот пятый, пьяница проклятый, ох, не отдай меня, ма. Пьяница проклятый, ох, не отдай меня, ма, как хотела меня, ма, да за шостого отдать. А тот шостый малый недорослый, ох, не отдай меня, ма. А тот шостый, малый недорослый, ох, не отдай меня, ма, как хотела меня, ма, да за сёмого отдать. А тот сёмый парень был весёлый, ох, не хотел меня брать. А тот чёмый парень был весёлый, ох, не хотел меня брать.
потом подсветка проходит у болота лапа. Не хватает воздуха. Thank you.
Здравствуй, моя родная мамник. Здравствуй, моя теплая солнышко. Ускрика ты спай, быстрые лазники. А мы с тобой хоть немного поговорим. Скажи-ка ты, моя красная солнышко, с какой сторонушки тебе подожидать? В какую сторонушку тебе повели дати? И откуда сходит красная солнышко? И ты куда на заход? Вот мне надо плакать. Вот весна-то пришла, и сирень расцветут, и душистые розы. А на сердце моем пробудилась любовь дорогая. Сколько счастья ждала тебе, глядя в глаза, эти лунные дни боковые. А теперь, милый мой, ухожу от тебя, потому что ты любишь другую. Полюбил ты ее, полюбил горячо, позабуду и я, но не скоро. Канава там права. Ну и что ж так на словах тебя забуду? Забуду, но на сердце никогда. Ну и что ж, я пошел, а нас осталось. Остаться на Приглавске стоять. Ну и что ж так небольшого роста девушка, ох, девушка заставила страдать.
больше стало. Тут дед просто растерялся.